Ну вот это же список. это Да ну, да ну. Не дуркуйте. Не не не, хорошо. Все, Коммунистической партии Украины лидер коммуниста Украины лидер фракции коммунистов в Верховном Совете Украины Петр Николаевич Симоненко. Мы живем ожиданиями, что произойдет с Украиной в октябре месяце этого года. Ибо в октябре нам так, снова придется с вами туда. выбирать и ну, думая надо... над этим. Каждый сегодня ищет ответ на вопрос, а что я буду делать в этих дней? И как я буду со всеми остальными жить после этих дней? И вы знаете, как в этой ситуации я сегодня хочу представить вам нашу позицию. Но я хочу с вами посоветоваться. Посоветоваться о том, что с нами сделали и как это все произошло. А самое главное, на основе этого определить, что мы будем делать завтра. Как мы будем жить вместе. Как и мы вернем спокойную старость. Вот эту задачу мы ставим, чтобы сыны, дочь, каждой подумали о том, как мать и отца защитить, чтобы они были не изгоями в своей стране, а чтобы они были героями, которые представляют золотое поколение украинского народа. Именно они построили все то, что разворовали олигархи. Они своим трудом сделали то, что может служить еще десятки лет украинскому народу и нашим детям и внукам. Мы говорим о том, что мы вернемся с Украиной. То есть это молодые люди, которые уже сказали, что они мигранты в нашей стране. А я хочу по-человечески обратиться к вам. Скажите, пожалуйста, дорогие, по нашим семейным традициям и делам, а кто хоть матери старушки кружку воды подаст? Если они уже собрались за рубеж уезжать, Почему они здесь? Товарищи, мы откровенно говорим сегодня, сегодня, надо идти другим путем, нежели предлагает те, кто 20 лет строит так называемую независимую Украину. Именно мы, коммунисты, сегодня предлагаем альтернативный путь. То, что делали 20 лет олигархи, они хотят и сегодня продолжать это. Мы предлагаем строить страну, которая okay будут хозяйничать не олигархи, а будет хозяин рабочий человек. Мы предлагаем построить страну и развивать Украину таким путем, чтобы здесь каждая рабочая копейка, заработанная человеком, служила человеку туда. Чтобы каждый день деть красивой власти был направлен на то, чтобы решать проблемы рабочих человек. Вот поэтому, товарищи, мы и сказали четко и понятно, что представляя альтернативу тому курсу, который проводят олигархи, Коммунисты пригодились для Гонзалеса. сегодня. Шахты, бля, шахты бля. позакрывали. Шахты Дэм, в Соканове все закрыты. 17 тысяч людей остались сразу без води. Все шахты в Брянке закрыты. Чахтёвский город остался без, по перспективы. Сегодня в горах, так называемых копотках, а у нет. Тоже, наверное, умный. А теперь давайте подведем на вопрос ту изда сомнений. В условиях кризиса у немцев немцы свои вами Прикуда! обязательно свершить еще гораздо больше. Я искренне желаю всем счастья, добра, успеха и удач. Я верю в нашу победу. И я хочу об одном вас попросить. Победа приходит тогда, когда мы боремся. Без борьбы нет победы. И для того, чтобы сегодня восславить эту борьбу, мы и рекомендовали Сергея Анатольевича Брапова. Хлопцы, а сколько вам роки? Здесь, Я вам 15. 16, 16 этого молодого парня. А то мы он, 32 года, Сергей. Молодой парень. Коммунист. Имеет прекрасное образование. Народный депутат сегодня. Фракции. мы сделали гораздо больше. И им нужна наша сегодня вам с вами поддержка. Я прощаюсь обращаюсь к вам. Поддержите Сергея Анатольевича. Проголосуйте за коммуниста. Молодой коммунист. Значит, будущее. И будет 24 бороться за то, что наши он... и матери, и его ровесники жили счастливо в этой стране. Я обращаюсь к вам, молодые люди. От вас многое зависит. Либо мы будем действительно без памяти и без родства, либо мы будем вот здесь хозяевами.